долго, если долго по дорожке, если долго по тропинке, то хотеть бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверное, верно, то, возможно, можно в Африку прийти. Ах, в Африке реки вот такой ширины, ах, в Африке горы вот такой вышины, ах, крокодилы, бегемоты, ах, обезьяны, кашалоты, ах, и зеленый попугай, ах, и зеленый попугай. И как только, и как только на дорожке, и как только на тропинке встречу я кого-нибудь, то тому, кого я встречу, даже верю, не забуду, буду здрасте говорить. Ах, здравствуйте, реки вот такой ширины, ах, здравствуйте, горы вот такой вышины, ах, крокодилы, бегемоты, ах, обезьяны, кашалоты, ах, и зеленый попугай, ах, и зеленый попугай. Но, конечно, если ты такой ленивый, если ты такой пугливый, сиди дома, не гуляй, ни к чему тебе дороги, коса горы, бураки, реки, руки-ноги береги. Зачем тебе море вот такой ширины? Зачем тебе небо вот такой вышины? Ах, крокодилы, бегемоты, ах, обезьяны, кашалоты, ах, и зеленый попугай.